лошадке, сказка об умном мышонке. Унесла мышонка кошка и поет: не бойся, крошка, поиграем час-другой в кошки-мышки, дорогой. Перепуганный спросонок отвечает ей мышонок: в кошки-мышки наша мать не велела нам играть. Мур-мур-мур, мурлычет кошка, поиграй, кружок-мур ножка. А мышонок ей в ответ: у меня охоты нет, поиграл бы я немножко, только пусть я буду кошкой. Ты же кошка, хоть на час, мышкой будь на этот раз. Засмеялась кошка Лурка: ах ты, дымчатая шкурка, как тебя не называть, мышки кошкой не бывать. Говорит мышонок Лурка: ну тогда сыграем в мурки. Завяжи глаза платком и лови меня потом. Завязала мышка глазки, но глядит из-под повязки, даст мышонку отбежать и опять бедняжку хватит. Говорит он хитрой кошке: у меня устали ножки, дай, пожалуйста, чуть-чуть мне прилечь и отдохнуть. Хорошо, сказала кошка, отдохни, коротконожка, поиграем, а затем я тебя, голубчик, съем. Кошке смех, мышонку горе, но увидел щель в заборе, сам не знает, как пролез. Был мышонок, да исчез. Вправо-влево смотрит кошка: мяу-мяу, где ты, крошка? А мышонок ей в ответ: там, где был, меня уж нет. Покатился он с пригорка, видит, маленькая норка. В этой норке жил зверек, длинный, узенький хорек. Острозубый, остроглазый, был он вором и пролазый. И бывало каждый день крал цыплят из деревень. Вот пришел хорек с охоты, Костя спрашивает: кто ты? Коль попал в мою нору, поиграй в мою игру. В кошки-мышки или в жмурки, говорит мышонок Юрки. Нет, не в жмурки, мы хорьки, очерем уголки. Что ж, сыграем, но сначала посчитаемся, пожалуй. Я зверек, и ты зверек, я мышонок, ты хорек. Ты хитер, а я умен, а кто умен, тот вышел вон. Стой! Кричит хорек мышонку и бежит за ним вдогонку. А мышонок прямо в лес и под старый пень залез. Стали звать мышонка белки: выходи играть в горелки. У меня, он говорит, без игры спина горит. В это время по дорожке шел зверек страшнее кошки. Был на щетку он похож, это был, конечно, еж. А навстречу шла ежих, вся в иголках, как портниха. Закричал мышонку еж: от ежей ты не уйдешь. Вот идет моя хозяйка, с ней в пятнашки поиграй-ка. А со мной в чехарду, выходи скорей, я жду. А мышонок это слышал, да подумал и не вышел. Не хочу я в чехарду, на иголки попаду. Долго ждали ее с ежихой, а мышонок тихо-тихо по тропинке меж кустов прошмыгнул и был таков. Добежал он до опушки, слышит, квакают лягушки: караул, беда, ква-ква, к нам сюда летит сова. Поглядит мышонок, мчится, то ли кошка, то ли птица, все рябая, клюв крючком, перед острый торчком, а глаза горят, как плошки, вдвое больше, чем у кошки. У мышонка замер дух, он забился под лопух, а сова все ближе, ближе, а сова все.